Часть вас осознает, что деньги – это не просто бумага или цифры, а энергия. В данный момент эта энергия либо приходит к вам, либо уходит. Это не связано с ленью, неудачами или тем, что вы этого не заслуживаете. Но дело совсем в другом. Деньги не оценивают усилия и не вознаграждают труд. Они отражают вас, ваши убеждения и эмоциональное состояние. Если деньги приходят редко или исчезают, как только вы их получаете, это не значит, что вы что-то делаете неправильно. Это результат неправильного программирования, полученного от родителей, которые беспокоились о своих расходах, от школ, которые не учили богатству, и от систем, обучающих выживанию, а не процветанию. Эта программа продолжает влиять на вашу финансовую жизнь, как вирус в подсознании. Существует простое осознание. Деньги не поддаются логике. Они реагируют на энергию. Вы можете иметь множество дипломов, работать по 20 часов в день и желать денег больше всего, но если ваша частота говорит «у меня недостаточно», Вселенная это слышит и отвечает вам дефицитом. Сейчас вы настроены на один из двух каналов – дефицит или поток. Какой бы из них вы ни выбрали, он управляет вашей жизнью. Но хорошая новость в том, что вы не застряли. Все это временно. Вы не обречены на судьбу. Вы можете перепрограммировать себя, перенастроить свою частоту и изменить свое энергетическое поле, чтобы богатство приходило к вам, как кислород, без усилий, автоматически и постоянно. Это ваше пошаговое руководство по перевороту финансовой игры в вашу пользу. Мало кто говорит, что деньги не зарабатываются, а разрешаются. Пока вы не исцелите свою основную рану, ту, которая шепчет, что вам небезопасно иметь богатство, ничто не сработает. Ни бюджет, ни усилия, ни техники проявления. Ключ в том, что деньги – это энергия, а ваша энергия – это доступ. Деньги не являются вещью, это чистота. Они не зарабатываются, не раздаются и не заслуживаются трудом. Они соответствуют вашему внутреннему состоянию. Пока вы этого не поймете, вы будете продолжать играть в подстроенную игру, созданную для того, чтобы выжать из вас все силы. Деньги не обеспечиваются золотом и не подкрепляются материальной ценностью. Они основаны на вере, нашем коллективном соглашении. Вся система работает так. Вера равна энергии. Как эффект наблюдателя в квантовой физике, ваши убеждения сворачивают потенциал в реальность. Если вы верите, что деньги трудны для получения, получаете именно эту версию. Если вы верите, что деньги легко текут к вам, вы свернули эту временную линию. Поле слушает частоту, и 90% из этого было запрограммировано до того, как вы смогли говорить. Подумайте об этом снова. Одних усилий недостаточно. Вот почему люди работают по 10-12 часов в день и все равно чувствуют себя бедными. Вот почему кто-то с меньшими усилиями, но с чистой энергией привлекает богатство, не потея. Дело не в том, чтобы делать больше, а в том, чтобы быть в гармонии. Нет гармонии, нет потока. Все так просто и в то же время опасно, если игнорировать это. Успех – это не точка на карте, а отражение внутренней гармонии. Представьте реку. Она не стремится к океану как к цели, но естественно течет, следуя своему руслу. Так и человек, сливающийся с делом сердца, становится проводником успеха, а не его погонщиком. Но как превратить эту метафору в жизненную реальность? Еще Марк Аврелий писал: «Делай свое, и пусть все остальное будет как есть». Эта идея, словно мост между эпохами, соединяет античную мудрость с открытиями нейробиологии. Современные исследования подтверждают,
Погружение в деятельность, которая резонирует с вашей сутью, запускает уникальный каскад реакций. Дофамин превращает творчество в зависимость, но здоровую, как тяга к кислороду. Серотонин смягчает страх ошибки, словно невидимый парашют для смелых идей. Нейропластичность перестраивает мозг, делая интуитивные прорывы нормой, а не случайностью. Пример Ван Гога здесь не просто история, это нейрохимический манифест. Художник, писавший «Звездную ночь в нищете», не гнался за признанием. Его настойчивость объяснима. Мозг в состоянии потока вырабатывает анандамид – молекулу блаженства, делающую процесс самодостаточным. Результат? Его полотна стали визуальным языком, на котором человечество говорит о трансцендентном. Представьте двух садовников. Первый ежедневно измеряет рост растений, второй поливает их с любопытством ребенка. Кто получит урожай? Метафора раскрывает ключевой закон творческой энергии. Фокус на процессе переводит успех в режим автопилота. Стив Джобс, создавая первый Macintosh, руководствовался не маркетинговыми отчетами, а желанием оставить вмятину во Вселенной. Его знаменитая «Think Different» — не слоган, а нейробиологическая инструкция. Когда префронтальная кора мозга, зона контроля, отключается, а лимбическая система, эмоции, активируется, решения рождаются из подсознания, как внезапное озарение Архимеда в ванной. Но здесь кроется ловушка. Современный культ продуктивности превратил творчество в конвейер. Результат – выгорание, которое называют эпидемией 21 века. Давайте рассмотрим очень простые ритуалы превращения, как стать живым успехом. Повторение ритуалов формирует новые синаптические связи, где процесс становится нейрохимически ценнее результата. Мозг начинает воспринимать творчество как автономный цикл, а не средство для достижения цели. Фокус смещается с вопроса «что я получу?» на ответ «кем я становлюсь в процессе?». Первый ритуал – это диагностика резонанса. Возьмите лист бумаги. Напишите «Я согласен, согласна заниматься этим делом, даже если…» Продолжите фразу 10 раз. Если большинство ответов начинаются со слов «никто не оценит», «не будет денег», то вы нашли свой дао-путь. Второй ритуал – эксперимент 90 секунд. Перед началом любой деятельности задайте вопрос. Если бы результат исчез через минуту после завершения, стал бы я этим заниматься? Этот прием обнажает скрытые мотивы. Третий ритуал – практика незавершенного шедевра. Создайте цикл из 5-7 проектов, которые заведомо не будете завершать. Рисуйте картину и бросайте на середине, пишите рассказ без финала. Цель – перепрограммировать мозг, то есть сам процесс важнее архива достижений. В древнегреческом языке слово «успех» «ευτихия» дословно означает «хорошее стечение обстоятельств». Но стечение не случайность. Это волны, которые возникают, когда ваше дело становится камертоном Вселенной. Вы больше не имеете успех. Вы совпадаете с ним, как нота совпадает с частотой резонанса. Как писал Рильке, если ваша повседневность кажется бедной, не вините ее. Вините себя, скажите, что вы недостаточно поэт, чтобы призвать ее богатство. Творческая сила – это не инструмент, а состояние бытия. Когда вы становитесь воплощением своего дела, успех перестает быть целью. Он становится воздухом, которым вы дышите. Деньги нереальны, они не укоренены в природе и не являются божественным законом. Это всего лишь бумага, цифры, система верований с отличным маркетингом. Эта иллюзия управляет вашей жизнью, контролируя, как вы себя чувствуете, когда просыпаетесь,
насколько безопасно вы себя ощущаете физически и как оцениваете свою ценность как человека. С самого детства нас приучили верить, что деньги равны выживанию, успеху и ценности. И теперь, не осознавая этого, вы живете в служении чему-то, что существует только если вы в это верите. Это базовый духовный закон. Деньги – это физическая форма веры. Но есть часть, о которой вам никогда не говорили. Эта система верований не нейтральна, она подстроена. Вас запрограммировали воспринимать деньги как труднодостижимые и легкие для потери только для удачливых или безжалостных. Если они могут удерживать вас в дефиците, они могут удерживать вас послушными. Это не просто касается банков и правительств. Это духовная война. Слова имеют свою силу. Возьмите слово «валюта». Оно происходит от латинского «currere», что означает «бежать», «течь». Именно таким деньги всегда должны были быть – движением, энергией, циркуляцией. Но когда ваше внутреннее устройство построено на нехватке, вы блокируете поток и отталкиваете деньги, не осознавая этого. Не имеет значения, насколько вы умны, насколько усердно работаете, как сильно вы этого хотите. Государства, корпорации, учреждения – они взяли то, что было текучим, и заморозили это, превратив энергию в кандалы. Они создали систему, которая выглядит как свобода, но держит вашу душу на привязи. Долг – это не случайность, это замысел. Вам говорят получить образование, чтобы добиться успеха, но на самом деле вы получаете десятилетия выплат. Вы меняете свое время на зарплату, не для того, чтобы жить свободно, а чтобы едва выживать по правилам других. Это заклинание, это иллюзия. Жестокая правда в том, что это не деньги поработили вас, а то, как они запрограммировали вас чувствовать себя по отношению к ним. Реальная проблема не в деньгах. Настоящий магический трюк – это не бумага, а система верований, которую они вплели в вашу нервную систему. Если вы восстановите свою веру, вы восстановите свою силу, потому что вы никогда не должны были склоняться перед деньгами. Вы должны были использовать их как инструмент. Деньги не являются Богом. Вы родились, чтобы течь, а не бояться, не гоняться, не трудиться ради кусков системы, созданной, чтобы держать вас в ощущении мелкости и ничтожности. Ваша настоящая работа – это не просто зарабатывать больше, а полностью выбраться из ловушки, разобрать невидимую архитектуру в своем подсознании, которая говорит вам, что вы ценны только если страдаете. Есть секрет, который обычно забывают. Деньги любят движение. Они живут в циркуляции и умирают в страхе. Когда вы копите от паники, вы не защищаете свое будущее, вы накладываете заклинание нехватки, вы посылаете один ясный и громкий сигнал Вселенной. Я не доверяю потоку, я не верю, что придет больше. Вселенная отражает эту частоту обратно, потому что это закон. Как внутри, так и снаружи, как наверху, так и внизу. Ваше внутреннее состояние становится вашим внешним банковским счетом. Если вы чувствуете себя в безопасности и открытым, изобилие денег течет. Если вы сжимаетесь, копите и испытываете стресс, деньги исчезают. Потому что деньги – это не просто число, это ток, это энергия в движении. Это называется валютой не просто так, она должна течь. Но когда вы тратите с намерением, когда даете с уверенностью, когда инвестируете из избытка, а не из страха, вы включаете переключатель и активируете поток. Деньги не предназначены для хранения в сейфах, они созданы для движения, для циркуляции. И самая большая ложь, которую вам внушили, это сохранять все, ничего не тратить и крепко держаться за свои деньги. Энергетически это похоже на то, как если бы вы задерживали дыхание, пока не потеряете сознание. Деньги – это как кислород. Вы вдыхаете, выдыхаете, даете и получаете.
Нельзя просто брать или сохранять деньги. Их нужно двигать. Богатство не строится на том, что вы удерживаете, а активируется тем, что вы отдаете с доверием. Это не вещь, а цепь, которая работает только тогда, когда она открыта. Как только вы открываете поток, система реагирует немедленно. Сила в том, что заклинание удерживается только до тех пор, пока остается бессознательным. Осознание разрушает заклинание, а выбор переписывает код. Вы не родились с мышлением нехватки. Вы унаследовали его. Религия добавила еще один слой. Любовь к деньгам – корень всех зол. Блаженны нищие. Вы не можете служить Богу и деньгам. Давайте проясним. Деньги не зло. Они нейтральны и лишь усиливают то, что уже есть. Если вы жадные, деньги это усиливают. Если щедрые, становятся инструментом для воздействия. Но кто выигрывает, когда вы верите, что бедность – это святость? Система, потому что бедными людьми проще управлять. Был человек, который раскрыл этот секрет задолго до того, как манифестация стала модной. Его звали Невил Годдард. Он не был проповедником или бизнесменом. Он испытал истину и посвятил свою жизнь помощи другим в ее понимании. Невил учил, что ваше воображение — это Бог, а ваши предположения создают реальность. Вы не жертва, вы причина. Он утверждал, что сознание — единственная реальность, а все, что вы испытываете, — это проекция ваших внутренних убеждений. Многие люди сосредотачиваются на том, что они хотят, но Невил учил обращать внимание на то, что вы предполагаете. То, что вы хотите, может быть фантазией, но ваши предположения формируют вашу реальность. Вы не получаете то, что хотите, а то, чем являетесь. Если вы хотите больше денег, но продолжаете думать, что «я беден» или «деньги не приходят легко», никакое количество визуализаций не поможет. Чувство — это секрет. Оно важнее механических утверждений, потому что ваше подсознание говорит на языке вибрации и эмоций. Когда вы чувствуете что-то как истинное, ваше тело и нервная система принимают это. Невил учил своих студентов жить так, будто их желания уже исполнились. Например, если вы хотите больше денег, не думайте о том, как их заработать. Закройте глаза. Представьте, что это уже произошло. Представьте, как проверяете свой банковский счет и видите желаемый баланс. Вдыхайте это чувство безопасности и свободы. Засыпайте с ним, потому что сон — это ворота в подсознание. Вот одна из техник Невилла. Перед сном пересмотрите свой день и измените его в своем воображении. Если кто-то вас обидел, представьте, что они похвалили вас. Если вы что-то упустили, визуализируйте, что успели. Ваше подсознание не знает разницы между реальным и воображаемым, и если вы эмоционально пересматриваете свои воспоминания, оно запоминает это как истину. Но что, если вы не верите в это? Это ловушка. Вы хотите доказательства, прежде чем поверить. Невил говорил: «Поверьте, и вы увидите», а не наоборот. Он знал, что внешний мир отстает от ваших внутренних изменений, и большинство людей сдаются, когда реальность начинает раскрываться. Поэтому он призывал: придерживайтесь своих предположений, даже если все вокруг говорит об обратном. Многие представляют богатство, а затем смотрят на свой банковский счет и говорят: «Это не сработало». Но это испытание от Вселенной. Верите ли вы тому, что видите, или тому, что знаете? Как только вы становитесь непоколебимыми внутри, внешний мир не имеет выбора, кроме как подстроиться под вас. У Невилла были студенты, которые следовали его методам, и их жизни кардинально изменились.
Вы не жертва, и Невилл учил, что нет никого, кого нужно менять, кроме себя. Никто не придет вас спасать, ни экономика, ни ваш босс, ни Бог. Вы – действующая сила. Люди часто хотят обвинять других, но Невилл возвращает вам вашу силу. Вы создали свою реальность, и вы можете создать что-то новое. Так почему же вы не используете это? Почему все еще визуализируете из недостатка? Пишете сценарии как обязанность, ждете знаков? Невилл передал вам. Предполагайте, что это сделано, чувствуйте это как реальное и стойте в этом состоянии. Это не трюк, это закон, который вы использовали бессознательно всю свою жизнь. Теперь пришло время применять его осознанно. Есть имя, которое большинство людей не знает, но его работа повлияла на все, что было после. Эрнест Холмс. Если вы слышали фразы вроде «измените свои мысли» и «вы измените свою жизнь», то уже были под его влиянием. Он заложил духовный план для сознательного создания через свою работу в науке о разуме. Холмс не проповедовал религию, он учил людей использовать свой разум для создания реальности. Он верил, что вам не нужен посредник, чтобы получить изобилие, мир и здоровье. Ваш разум – это точка доступа к бесконечному источнику. Холмс утверждал, что есть сила во Вселенной, которая больше вас, и вы можете ее использовать. Все, что вы впечатляете в этот разум через веру и эмоции, отражается обратно в форму. Если вы верите в недостаток, он дает вам больше недостатка. Если вы верите в избыток, он открывает ворота. Это не личное, это закон. Если вы сталкиваетесь с финансовыми трудностями, перестаньте исправлять внешнее и начните изменять внутреннее. Вы можете быть бедны не потому, что у вас нет денег. Вы бедны, потому что считаете, что деньги трудно заработать. Богатство – это чистота, которой вы командуете. Вы не заставляете деньги появляться. Вы настраиваетесь на ту версию себя, которая уже окружена богатством. Эта версия уже существует, и она знает, что безопасно получать. Ваша задача – улучшить внутреннее окружение, устанавливая новые убеждения. У Холмса была практика создания ментального эквивалента. Первое. Определите, что вы хотите. Второе. Спросите себя, кем вы должны стать, чтобы это получить. Третье. Тренируйте свой разум, чтобы он соответствовал этому. Если вы хотите больше денег, сосредоточьтесь на том, чтобы стать человеком, у которого есть ментальный эквивалент богатства. Чем более реальным становится ваше внутреннее состояние, тем больше внешний мир отражает его. Помните, Дух постоянно дает себя, и во Вселенной нет недостатка, только недостаток веры. Дух постоянно дает себя – это идея бесконечного духовного изобилия. Дух, понимаемый как универсальная энергия, божественное начало или высшая реальность, существует вне ограничений времени, пространства и материи. Его природа – это самодостаточность, где для существования не требуются внешние ресурсы. Подобно Солнцу, которое светит без условий и ожидания чего-либо взамен, Дух непрерывно излучает жизнь, мудрость и творческую силу. Это не жертва или усилие, а естественное состояние, подобное дыханию, процессу, который не прекращается и не иссякает. Пример этого можно найти в христианской мистике, где Святой Дух описывается как источник живой воды. Этот образ подчеркивает, что Дух не просто дает, но и создает вечный поток, который невозможно исчерпать. Его щедрость – не временное явление, а фундаментальный закон бытия, где отдача становится способом существования. Даже если человек пытается взять от Духа, это не уменьшает его изобилие,
как океан не мелеет от того, что из него зачерпывают воду. Как только вы осознаете, что ваш подсознательный разум — это творческий двигатель, вы перестаете обвинять и начинаете брать на себя ответственность. Богатство — это не награда, а результат. Вы не наказываетесь за финансовые трудности, но если продолжаете думать и чувствовать, что бедны, будете жить в этом круге. Теперь вам нужно решить, будете ли вы жить по старым шаблонам или станете причиной своей новой реальности. У вас уже есть сила, и как только вы это поймете, жизнь перестанет быть борьбой и станет отражением вашей выбранной чистоты. Эрнест Холмс не просто писал, он был духовным инженером, который разработал законы реальности, понятные каждому. Вы едины с творческим разумом и всегда создаете, осознанно или бессознательно. Вам не нужно умолять о деньгах или доказывать свою ценность. Достаточно стать доступным для реальности, которую вы хотите. Это начинается с веры, не в систему или удачу, а в вашу силу формировать реальность через мысль и слово. Теперь ваша очередь. Проведите следующие 7 дней, живя так, как будто у вас уже есть все, что вы хотите. Никаких ожиданий или надежд, просто знания. Посмотрите, как Вселенная реагирует. Если вы готовы изменить свою чистоту, напишите комментарий ниже. «Я богат». Не откладывайте на потом, делайте это сейчас, потому что подсознание реагирует на смелые декларации. Главное — делайте, верьте, и все у вас получится.